Здравствуйте, девочки. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, расскажите, где работаете, как работаете, все ли нравится? Работаем в Татариново, на кондитерской Абсолют. Нам очень здесь нравится, все устраивает по условиям, по зарплате. Все нравится. Начальство хорошее, нас никто не обижает. Давно работаете? Да, работаем давно. Как людям посоветуете к нам ехать? Да, конечно, Конечно, ребята, да. приезжайте. С зарплатами Приезжайте. у нас проблем нет, приезжайте. По условиям, условия хорошие, сами видите. Девчонки у нас все хорошие. Да. Все, спасибочки.